Итак, ребят, всем привет! Сейчас нахожусь на однокомнатной квартире. Это ЖК Нео. Значит, санузел здесь полностью закончен. Плитка уложена. Как всегда, обрамление углов алюминиевыми уголками. Все внутренние углы под силикон, практически в цвет, насколько смогли, попали. Значит, сантехническую часть я показывал уже. Все классно, аккуратно. Здесь, значит, душевая кабина. В дальнейшем станет стеклянная шторка. Ребята, значит, установили уже щиток. Все собрано на 36 модулей. Сейчас дособирают конструкции под шкафы купе. Здесь образовался шкаф купе в прихожей и образовался один шкаф в комнате. Это вот такие вот вещи бывают, когда нет проекта. Малярные работы тоже подходят к концу. Но по большому счету уже практически самый финиш. Значит, сейчас у нас ребята выйдут не наши, с магазина, зальют пол финишным равнителем. Это будет выполнена подготовка под пробку. Зная пробку, мы за пробку уже давно не беремся, потому что очень часто бракованные, и потом начинаются конфликты, которые нам не нужны. Значит, по пробке мы, как сейчас делаем, выходят поставщики, они выполняют подготовку, это заливка финишным равнителем, они же делают укладку. Все, если какие-то проблемы с пробкой, даже со швейцарской, да, это уже потом к поставщику. Значит, после того, как они заливают, мы клеим обои, устанавливаем чистовую электрику, сантехнику, и по большому счету с этой квартиры мы уходим. Натяжные потолки не наши, ну и все остальное, двери, плинтуса, это тоже не наши. Дай бог нам дожить. Все, пока.